Так, сегодня будем играть в комитет прохождения. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город. Я жил. Переехать на неопределенное время в деревню. Рано. Это будет интернет. На улице уже... Так. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не... Так, сейчас. Сегодня работа немного затянулась. И мне... Я уже 2 раза проходил. Так что... Нужно выбираться отсюда. Надо что делать и как делать. Ага, вернусь засов. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Так. Да-да-да-да-да. Скутбой, бой-бой. Нужно выбираться отсюда. Черт. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, может, как мне его надо? Что я записываю, но он здесь сильно бегает. Что-то здесь не Закончили. Видимо, показалось. Да, я знаю, что показалось. 5, 2, 9, 4.